to call home all of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Всем привет! Сегодня мы с Миленкой уже сходили в поликлинику, потому что у нее начался такой вот кашель. Мне он не понравился, потому что какой-то, знаете, просвист стоит вот в легких. Вот, но мы сходили в поликлинику, нас послушал врач, сказал, что в принципе ничего страшного, там что-то, какие-то средства такие, чтобы мокрота лучше отходила, прописал. Но я думаю, я ингаляции просто и поделаю, и этого будет достаточно. Еще я взяла направление Тёмчику на анализы на кровь и мочу, потому что нам вот уже скоро будет 2 годика, нужно пройти такое какое-то мини-обследование. Хотела еще взять направление на УЗИ почек ему, но я не взяла документы. Выписки вот из больницы, когда мы обследовались, вот почему, для чего нам это нужно, да, просто так этого не дают. Вот. И что еще? Я думаю, вот сдадим анализы и какие-то прививки нужно поставить, потому что мы еще не сделали даже те прививки, которые нужно было сделать до года. Не знаю я. Я вообще-то, у меня такое двоякое мнение на этот счет. В общем, сейчас посмотрим, анализы сдадим, и потом поедем к другому специалисту, к Надежде Михайловне, это вот, которой я доверяю полностью. Как скажет, она так и сделает. Спросила я у врача, может быть, каких-то нужно специалистов пройти в 2 года. Знаете, как вот в год проходят, в 1,5, в 2, там неврологи, кто там хирурга надо пройти, еще там каких-то. Вот. Мне сказал, что не нужно. Сказал, если нет какой-то необходимости, то уже никого проходить не надо. Не надо и не надо. В принципе, у нас, слава богу, все нормально, ничего нас не беспокоит. Вот. Единственное, что нужно сделать вот УЗИ почек. Вот это мне нужно обязательно сделать, потому что мы уже давно-давно не были на УЗИ, это уже почти год. Конечно, это неправильно. Вот. Так что вот такие вот дела. Сейчас, не знаю, что-нибудь приготовлю покушать. Хочу салатик постненький сделать, с Миленкой покушаем. И будем, не знаю, что делать, к школе готовиться и заниматься домашними делами, как обычно. Так что вот так вот. Погода, кстати, у нас пасмурная на улице. Знаете, какая-то сырость такая, вот воздух такой влажный очень. Хорошо, хоть ветра не стало, хоть ветер прошел, то вообще с ног сдувало, я вам говорю. Кстати, вчера привезли этих кроликов. Дедушка там сегодня с утра уже что-то там делал, эти клетки, там уже и дрели шумели, и молотки стучали. Короче говоря, работа кипит. Но я пока ничего не буду снимать, потом, когда получится, когда уже хоть что-нибудь, какой-то будет вид из этого всего, я вам покажу. Не так, как вчера, да, там вот эти вот клетки, которые деревянные, там полугнилые, я вам показала. Сейчас, кстати, загружается мой этот влог, что-то так долго грузится. Вообще, вот поставила его на ночь, и до сих пор еще никак не залился на YouTube. Так что пойду посмотрю, что там творится, покушаем и не знаю, что будем делать. Страдать до голода, как говорится. Все, вчера кушать приготовила. Надо белье будет даже забрать, перегладить. И, в принципе, все, что у меня сегодня в планах. Вон дед сидит, делает. Сейчас вам, девочки, покажу. Сейчас, подождите. Дедушка куда-то ушел. Видите, он клетки какие делает. Хотя бы прижилась эта живность. То у нас, я же говорю, вот сколько у нас не было животных в доме. И коты были, как-то и собаки были уличные, и попугаи были. У нас почему-то всегда они погибали. Что-то с ними случалось. Какой-то, не знаю, такой вот закономерность у нас в нашем дворе. А я жарю карасей. Вчера Сережа вот со станицы, вот в Бринковке, куда они ездили за кроликами, привез мне карасиков. Разделывала их уже, наверное, часов в 11 вечера. Сегодня я их посолила и вот жарю теперь. Как обычно, по своему любимому методу, натекая вот здесь вот по хребту, чтобы косточек не чувствовать. Аккуратно, горячо, Тёмочка. Вот, так что давно хотела карасиков, и наконец-то вот сегодня полакомимся. Такой беспорядок у меня здесь. Как говорится, Дунька пироги пекла и ворота в печи. Так вот это вот и у меня. Все вон в жиру и в масле. Вот у нас очень плохая привычка, девочки. Не знаю, как с ней бороться. Мы постоянно... Вот рука у нас под майкой. Либо мы пуп там что-то шевелим, либо вот сиси, либо животик. Я не знаю, что с этим делать.
Я говорю, слава богу, хоть не ниже там ничего не телепает. Да, Тёмчик? Нельзя так делать. Вот я бы хотела послушать кого-нибудь из таких вот мамочек, у которых очень много опыта. Может, кто-то с этим сталкивался. У меня, например, никто из детей такого не делал, только Тёмка. Что-то мне мой Тёмка не нравится. Щечки красные у него и глазенки воспаленные. Может быть, конечно, это из-за телевизора, из-за мультиков. Было бы хорошо, если это так. Лишь бы не разболелся, то мне даже показалось, что он подкашливает немножко. Миленка, кстати, тоже кашляет. Вот сейчас он делает ингаляции, видите? Вот, сидит она накрытая одеялом. Я делаю ингаляции, если кому интересно, могу рассказать. Очень хорошо помогают от сухого кашля. Никакие имбулайзеры, ничего не нужно. Ингаляторы вот эти вот специальные. Просто берете литр кипятка, и на этот литр кипятка идет горошина обычной звездочки, нашей советской, где-то она у меня была. Вот, и чайная ложка соды. Это все вот вливаете в одно, ну, в мисочку, накрываетесь чем-нибудь и глубоко-глубоко дышать. Вот, сейчас я вам покажу. Вот такая вот звездочка, видите, вот. И минут 5 прямо глубоко, можно и ртом, и носом, и оно так прям хорошо. Вот эта звездочка, там вот эти вот разные масла в ней, и вот оно прям хорошо так все помогает быстрее мокроте отойти, и вот эти вот снимает, знаете, это щекотание вот это вот в горле. Ну, в общем, очень хорошо помогает. Кто еще не пробовал, попробуйте. Вот, не знаю, как Тёмчик сегодня себя поведет на вечер. Если температуры не будет, если, дай бог, все будет нормально, тогда натру его тоже звездочкой. Я вот, знаете, что стала замечать, девочки? Вот как только стоит подумать о прививках, сразу у нас что-то происходит. Вот мы можем месяц, можем 2 нормально себя чувствовать, никогда ни насморка никакого, ни малейших каких-то там признаков, да, какой-то простуды, ничего. Как только я надумаю ставить ему прививки, сразу на что-то появляется. Вот, казалось бы, сегодня пошла, взяла направление на анализы, на кровь и мочу. Вот, мне уже ребенок мой не нравится. Мне кажется, что он заболевает. Сделай тише телевизор, зайка. Девчонки, сегодня приходит у меня Матвей из школы и говорит, что завтра у них будет масленица. Ну, как бы прощание с этим праздником, там у них в школе будет какой-то праздник, и, короче говоря, чучело палит, я не знаю, и нужно принести завтра блины. Но уже вторник завтра, 28 число, но вроде как раньше не было возможности отметить, потому что у нас же 4 было выходных. Но вроде как решили лучше поздно, чем никогда. Так что завтра мы с сестрой будем печь блины в школу. Не знаю, где мои все рассосались. Мы с Тёмочком вдвоем. Кто куда ушел, не знаю. Милашка на своей комнате. Матвей пошел, наверное, с папой в магазин за печеньем. А мы с Миленкой сегодня ограничиваем себя в еде немножко. Не скажу, что прямо так строго-строго, но есть такое дело. Чуть-чуть мы себя ограничиваем. Но они пошли за сухариками. О, идет моя красота. Давай. Купил? Молодец. Очень люблю такие сухари. С чаем. Прямо вкусные. Слышите, кашляет как? Прививка наша, наверное, отпадает. Люблю очень такие эти сухарики с чаем, вообще просто вкусно-вкусно получается, либо с молоком с теплым. Так что сейчас пойдем чай, наверное, пить с лимоном и с сухариками. Тёмка, мне не нравится его каша. И вот еще одна чехотошная пришла. Иди чайничек, кстати, сейчас будем чай пить с лимоном и с сухарями. Тёма, положи! Ой, гляньте, что он схватил. Нет, это нельзя трогать. Да. Наливаю чай с лимоном, пьем, потому что все першит. Что случилось, сын мой, а? Тёма, ты сегодня вот вообще звезда просто у меня. Разбил мне красивую, дорогую тарелку. Поднимай, яблочко упало у тебя. Пульт поднимай. Что ты у меня сегодня такой весь, а? Не хочешь это? Подними яблочко, сынуль. Это ножик, это нельзя трогать. Нет, ты что, это Вава? Что, лимон хочешь? А что? Кислый лимон, да? Ой, какой кислый. Тём, что ты как вор по ярмарке сегодня? Это нельзя трогать. Опять кружку берет. Да ты посмотри, какой стол. А? Молоточек дать? Хорошо, сейчас дам.
Где тут наш молоточек? Вот он. На, любит Тёмка с молотком играть. Досточку дать? Да. Дать? Танча приехала, надо и калитку открыть. Уже татарские невесты позакрывались все. Сейчас мы ее откроем. Ко мне тетя Таня в гости приехала. С работы заехала. Какая Нет, чикса. уже не с работы. А, ты уже не с работы? Конечно, А где уже тебя переоделась. уже бешеная собачки, Я северсник, приехала, даже северсник, не поела, кремулька. приехала за справкой. Ты будешь кушать? Только чай. Пошли мы как раз пьем, заходи. А я видела, Матвей пошла. Сухари, что-то захотели все сухари. В этом? В Гамлете, что ли? Сколько ты весишь? 63. Нормально. Да, нет. Ну что ты там сегодня выставила видео, да? Да, одну там выставила, так приготовила, не кушать. Чего? Нормально, нормально. Видела видео? Да. Ты Нормально? сахар, да. Сахар будешь? Таня, на. Спасибо. Так это же хороший молоточек. Это мы так развиваемся. Надо Развиваемся. мыть, так. Тёма, надо мыть. Ты хочешь яблочко? Апельсинчик? Давай я порежу. Тёма купается. Все, сынуля? Да все, наверное, папа будет доставать. Все, сынок, давай. Ложи на место. Да, ложи. Вот все. Трубоделом. Видишь? Видишь? Не работает. Так. Что за дела? Себя потри. Ты себя потри. Папа вытирает, да? Папа вытирает. Мама стелится, папа. Да ты долго стелись. Да я ж решила постельное поменять. У нас уже время около 10 вечера. Сейчас хочу тоже набрать ванну воды. И прям хочу вот покиснуть, полежать там часик, может быть больше. Люблю это дело, но давно этого не делала. Вот, так что будем с вами прощаться уже. У меня такой сегодня получился влог. Наверное, болтологический. Даже не смотрела, что это мы снимала. Вот. Ну, как есть. Всем спасибо за внимание. И всем пока-пока. Ты уже машешь, да? Все, пока-пока. Yabba-dabba-dabba.